Львица бросила своих 3 новорожденных белых львят умирать. То, что сделал лев, просто немыслимо. 3 белых львенка лежали, прижавшись друг к другу на сухой земле саванны. Они были настолько крошечными, что их слабые лапки еще не могли удержать вес тела. Глаза едва открывались, мутные, растерянные. Из их пастей вырывались тихие прерывистые писки, словно они уже чувствовали. Этот мир не будет к ним добрым. Они родились всего несколько часов назад. Их шерсть была непривычного золотистого цвета, а почти белой, бледной, будто светящейся. В дикой природе такая окраска – не редкость, а приговор. Среди сухой травы они были слишком заметны, слишком легкой добычей. Мать стояла над ними совсем недавно. Ее дыхание было тяжелым, взгляд тревожным. Она смотрела то на детенышей, то в сторону открытой равнины, откуда доносились звуки хищников. Она наклонилась, осторожно коснулась их носом и вдруг изменилась. Белая шерсть делала их уязвимыми. Слишком яркие, слишком заметные, слишком обреченные. Без звука она отвернулась и ушла в высокую траву, не оглянувшись. Львята запищали громче, но их слабые голоса растворялись в ветре. Они не понимали, что их бросили. Они знали только одно – стало холодно и страшно. И они остались одни. Солнце опускалось, саванна менялась, теплый воздух остывал, звуки стихали. Где-то вдали раздался смех гиен, резкий, тревожный. Запахи хищников медленно приближались. Пыль, кровь и голод. Львята прижались друг к другу еще сильнее. Они не могли убежать, не могли спрятаться. Они могли только ждать. И вдруг шаги, тяжелые, уверенные. Трава раздвинулась, и появился он. Огромный лев с темной гривой и шрамами на морде. Его движения были спокойными, но в них чувствовалась сила. Это был их отец. Он остановился, увидев 3 белых комочка на земле. Долго не двигался. В дикой природе слабые не выживают, а отличающиеся тем более. Белые львята почти не имеют шансов. Один из малышей попытался подползти к нему, издавая тихий, жалобный звук. Лев сделал шаг вперед. Его тень накрыла их. Он мог уничтожить их одним укусом, быстро и без страданий. Саванна будто замерла в ожидании. Но он сделал другой выбор. Он не ушел. Он лег рядом. Львята замерли, а затем один за другим прижались к его теплой шерсти. Их писк стал тише. Его большое тело закрыло их от ветра. Он стал для них укрытием. Он не рычал, не звал на помощь. Он просто остался. Ночь опустилась быстро. Саванна, еще недавно теплая, стала холодной и опасной. В темноте двигались тени, за которыми скрывались голодные глаза. И гиены пришли. Сначала 3, потом больше. Они окружили льва полукольцом, осторожные, но настойчивые. Их привлекал запах. Новорожденные, беспомощные, легкая добыча. Лев медленно поднялся, заслонив собой детенышей. Он не спешил, не паниковал. Просто встал между опасностью и своими детьми. Гиены колебались, они знали его силу, но их было много. Одна рванулась вперед, и тогда лев взорвался движением. Его рывок был молниеносным, а рык глубоким, сотрясающим ночь. Гиена отскочила, остальные отступили, но не ушли, они ждали. Минуты тянулись мучительно долго. И вдруг в траве позади гиен появилась еще одна фигура. Львица. Мать. Она не ушла далеко. Она наблюдала, слушала, ждала. И теперь видела. Ее детеныши живы. Их защищают. Что-то в ней изменилось. Она шагнула вперед. Гиены заметили ее и остановились. Теперь перед ними было 2. Баланс сил изменился. Смех стих. Одна за другой гиены начали отступать, растворяясь в темноте. Когда опасность исчезла, львица подошла к детенышам. Те слабо зашевелились, почувствовав знакомый запах. Она легла рядом, обвивая их телом, и начала осторожно вылизывать, согревая и очищая. Лев остался настороже, наблюдая за равниной. Позже он лег с другой стороны, замыкая круг.
Теперь между родителями львята были в безопасности. С этого момента все изменилось. В последующие дни родители перенесли малышей в укромное место. Львица больше не уходила, она кормила их, заботилась о них, постепенно принимая то, чего раньше испугалась.